Всем привет, с вами Алекс и рубрика 5 Minutes to Gain. Сегодня мы распакуем и сделаем обзор на относительно новый аудиоинтерфейс от компании Audient EVO 8. Кроме обзора и распаковки, мы попробуем также сравнить этот аудиоинтерфейс с двумя другими популярными аудиоинтерфейсами. Это Focusrite Scarlett 4i4 и Motu M4. Дополнительно мы попробуем записать с помощью этого аудиоинтерфейса некоторые примеры и сравнить его на этих примерах с другим старым аудиоинтерфейсом, который у меня просто есть в наличии. Это M-Audio Fast Track MK2. В свое время M-Audio Fast Track MK2 был аудиоинтерфейс начального уровня, который имел всего микрофонный вход и отдельный вход для гитары и всего два выхода. Однако при этом он имел достаточно неплохие характеристики и показывал неплохие результаты. Поэтому будет просто интересно послушать, насколько более новый, современный аудиоинтерфейс с лучшими характеристиками сильно отличается от старого аудиоинтерфейса. Замечу, что так или иначе оба они относятся к аудиоинтерфейсам начального уровня. Здесь вы видите комплект поставки EVO 8. Поставляется EVO в такой небольшой коробке. В комплекте идет небольшая краткая такая инструкция по быстрому старту. Кроме этого, в комплекте также предоставляется кабель USB-C, USB-C. Все основные элементы управления находятся на лицевой стороне. Слева вы найдете кнопки для управления входами. Справа находятся кнопки для управления выходами. Регулировка происходит с помощью общей ручки. Спереди на боковой стороне вы найдете два выхода на наушники и вход для гитары. На задней панели располагаются 4 микрофонных инструментальных входа, а также балансные выходы в количестве 4 штук. Управление аудиоинтерфейсом можно производить также через программный микшер. Подключение устройства производится через USB-C порт. В том случае, если ваш компьютер не имеет порт USB-C, то вы можете использовать подобный переходник с USB-A на USB-C. В данном случае это переходник с USB 3.0 на USB-C. Однако при подключении через USB-A фантомное питание можно будет использовать только на двух любых микрофонных входах. Одна важная особенность про совместимость с iOS. Как заявляет производитель, эта карта несовместима официально с iOS. При этом более младшая модель, то есть EVO 4, имеет полную совместимость. EVO 8 имеет функцию Loopback. Loopback обычно используется для того, чтобы записывать какие-то звуки с компьютера вместе с тем, что идет на вход устройства. То есть, например, вместе с гитарой, микрофонами и так далее. Как я уже говорил, EVO 8 может полностью управляться с помощью программного микшера. При этом есть достаточно интересные функции, которые можно использовать в нем. Например, разделение микса на основной микс и микс для исполнителя, так называемый Artist Mix. Что это такое, для чего это нужно? Говоря простым языком, мы имеем отдельный микшер для первого и второго каналов и также отдельный микшер для третьего и четвертого каналов. Например, это может быть полезно, когда два человека одновременно используют звуковую карту. Либо также это очень полезно для барабанщиков, если вы играете на какой-то минус, да, вы можете барабанщику направить свой микс с регулировкой, как ему необходимо. То есть вы можете добавить чего-то больше, чего-то меньше и так далее. А основной микс пустить в зал. Также у карты есть встроенная функция автоматического отключения выходов на мониторы, когда вы включаете наушники. Для кого-то это может показаться неудобным, кому-то наоборот понравится. При этом, как вы понимаете, у вас всегда остается возможность на один выход подключить наушники, а на другой выход подключить мониторы и регулировать их отдельно друг от друга. Давайте теперь зайдем на официальный сайт производителя Audient, посмотрим некоторые характеристики и вот информацию про устройство. Во-первых, то, о чем я говорил, да, совместимость с iOS. EVO 8 официально несовместимо, не поддерживается на iOS. При этом есть возможность в некоторых приложениях получить базовые, да, вот как они написали, базовые
входы, выходы, используя EVO 8. То есть, грубо говоря, она будет работать, но не везде и не полностью, и, может быть, не всегда. Вот так вот как-то. Далее. Фантомное питание, да, по поводу особенностей фантомного питания. Я уже, может быть, тоже говорил, значит, что если мы подключаемся к USB-A, да, к обычному порту USB-A, то только 2 канала могут получать фантомное питание. Больше мы использовать не сможем. Если подключается через USB-C, то, соответственно, полный функционал, да, все 4 канала могут использовать фантомное питание. Однако могу заметить, что у меня компьютер имеет только USB 3.0, я использую переходник с USB-C на USB 3.0, и вот при таком подключении, при использовании родного кабеля USB-C, у меня работают все, то есть на все 4 канала, да, у меня работает фантомное питание. То есть, в принципе, если вы будете подключать по такой же схеме, то вот этого недостатка получится избежать. Для изменения уровня входного сигнала необходимо выбрать один или несколько входов, которые нас интересуют, и далее выполнить регулировку с помощью ручки. Чтобы отрегулировать уровень выходного сигнала, необходимо выбрать интересующий нас выход и также использовать ручку регулировки. Функция Smart Gain позволяет автоматически настроить уровень сигнала для одного или нескольких входов. Чтобы использовать функцию Smart Gain, необходимо нажать на кнопку Smart Gain, затем выбрать один или несколько интересующих нас входов, после чего нужно подтвердить свой выбор повторным нажатием на кнопку. Далее необходимо будет исполнить небольшую часть произведения, либо просто поговорить что-то в микрофон до тех пор, пока не закончится настройка. Чтобы включить фантомное питание, необходимо выбрать канал и затем нажать на кнопку фантомного питания. Что касается конкурентов, то основными конкурентами я вижу такие карты, как Focusrite 4i4 и Matu M4. Почему? Ну, во-первых, потому что Focusrite примерно в одной ценовой категории, плюс-минус находится. Во-вторых, у нее тоже есть 4 входа, 4 выхода. И в-третьих, это достаточно известная, популярная карта и вообще модель. Вот, и вообще производитель, да, вот среди таких бюджетных карт. Что же насчет Matu? Могу сказать, что Matu это просто достаточно известная фирма, которая зарекомендовала себя уже в несколько чуть более профессиональном уровне. И она у нас идет уже больше как такой более высокий эквивалент, да, грубо говоря, скажем так, поближе немножко к эталону, да, вот так вот, скажем. Вот, поэтому мы ее тоже берем. Она немножко стоит подороже, да, но при этом тоже имеет 4 входа, 4 выхода. Какие основные различия я вижу между этими картами, помимо вот технических характеристик? Ну, во-первых, здесь у этой карты есть 2 выхода на наушники. У этих карт только 1 выход на наушники. Конечно, между этими устройствами есть еще разница в индикации, то есть в том, как устройства отображают уровни сигналов. На Focusrite, по моему мнению, самый худший вариант. Хотя не могу сказать, что на EVO намного лучше, но все равно, мне кажется, все-таки получше. На Focusrite дело в том, что вы видите только либо зелененькую лампочку, либо красненькую лампочку, да, ну вот как-то примерно так. Вот, на EVO, да, здесь немножко получше обстоят дела, то есть вы видите уже градацию. Ну и что касается Matu, конечно, у Matu самый наиболее информативный, красивый такой дисплей. Мне вообще Matu в этом смысле очень нравится, она очень красивая карта. Вот. Но вот у дисплея, к сожалению, не хватает информативности. То есть он показывает уровень, но не показывает, чему этот уровень равен. По компактности, по размерам, опять-таки, EVO наша выигрывает у этих 2 конкурентов. Она более какая-то компактная, маленькая, да, вот, легко поместится вообще где угодно. И еще есть различия во входах и выходах. Так, например, у Focusrite и у Matu по 2 входа, куда вы можете подключить микрофоны. У EVO здесь аж целых 4 входа. И на каждый из этих входов, да, вы можете подать
фантомное питание. Зато с другой стороны у EVO всего один вход для гитары. Поэтому если вам потребуется подключить там, гитару и бас одновременно, да, то есть использовать каких-то два хай-зи входа, то, увы, у EVO только он один. Что касается выходов, у EVO, как я уже говорил, просто есть 4 балансных выхода. У Focusrite примерно такая же история, однако там есть еще управление по MIDI. И это плюс, да, в копилочку Focusrite. Motu здесь все лучше, да, чем и у EVO, и у Focusrite. У Motu, во-первых, есть 4 выхода балансных, которые еще дублируются небалансными. То есть, если, пожалуйста, если у вас мониторы не поддерживают балансное подключение, а только кабели RCA, да, например, вы можете использовать, то Motu спокойно к ним подключится. И также там есть тоже MIDI, поэтому здесь, скажем, по выходам Motu будет интереснее. А теперь давайте поговорим про технические характеристики. Я, конечно, не очень силен в этом вопросе, но постараюсь его как-то до вас довести в том виде, в котором у меня получилось собрать и самостоятельно как-то понять эту информацию. Во-первых, почему я начал именно с конкурентов? Да, потому что мы можем сравнить характеристики, да, с этими конкурентами. Технические характеристики — это, конечно, не то, на что нужно полагаться прям на 100%, да, но они показывают вот уровень комплектующих, да, которые были использованы в сборке. Конечно, чем лучше комплектующие, чем лучше результаты, да, тем лучше, но это не всегда вот так, потому что еще все зависит от того, как производитель, да, делает программное, да, обеспечение для своей продукции, вот как поддерживает и так далее. Поэтому тут не все однозначно, да, и не стоит как бы только циферки сравнивать. Еще стоит, конечно, отзывы смотреть, читать. Вот. Хотя, конечно, в большинстве случаев, если вы смотрите примерно эквивалентные аудиоинтерфейсы, да, вы большой разницы между ними не заметите. На этих фотографиях вы можете увидеть плату и компоненты более младшего брата EVO 8, то есть это EVO 4. Как вы можете заметить, компоненты использованы достаточно неплохие. В частности, АЦП использован AK5552. Думаю, что у EVO 8 используется все примерно то же самое, только с той лишь разницей, да, что интерфейс имеет 4 входа, 4 выхода. Соответственно, по характеристикам, да, мы можем видеть, что производитель заявляет фактически аналогичные характеристики у этих двух интерфейсов, что дает нам, в принципе, предпосылки думать, что это именно все так и есть. А теперь давайте заглянем на официальные сайты производителей этих карт конкурентов, то есть это Focusrite Scarlett 4i4, Motu M4, да, и EVO 8. Вот, и сравним их по спецификациям, которые здесь указаны. В принципе, сразу же вам могу сказать, что по уровню шума все примерно одинаково, да, их сравнивали, и шумят они примерно одинаково. Разницы вы особо не заметите. Различаются почему? Вот по динамическому диапазону микрофонных входов, да, здесь он указан 111, по факту было измерено 108. У одних ребят получилось вот так вот, такой результат, скажем так. Motu, да, здесь заявлено 115 дБ, да, и у EVO здесь ничего не написано, но могу вам сказать, что, во-первых, измеряли тоже ребята, получили 115 также дБ, и это понятно почему, потому что, когда разобрали EVO 4, да, там стоят такие же АЦП, как и у Motu. Ну, в принципе, у EVO 8, я думаю, что все то же самое, как у Motu M4. Дальше нас будет интересовать также выход на наушники, да, и общий выход. И мы здесь видим, что Scarlett здесь опять проигрывает. Тут 108 дБ динамического диапазона, 104 на наушники. У EVO и там по 113, да, то есть здесь она поинтереснее. Вот мы видим по 113, 113, да, и здесь тоже 113. У Motu, конечно, использован здесь лучший ЦАП, да, и обеспечивает вот 120 дБ динамического диапазона. И на наушнике выход 115, там, видимо,
отдельный компонент отвечает за наушники. Собственно, здесь видно, да, что Motu здесь выигрывает. Теперь мы переключимся на сайт одного из крупных европейских интернет-магазинов и посмотрим информацию по стоимости, чтобы как-то эти карточки между друг другом распределить. Значит, смотрим, да, EVO 8 здесь стоит 179 евро, Scarlett стоит 199 евро, Motu стоит 269 евро. Сразу скажу, что я не беру в расчет программное обеспечение, которое поставляется вместе с этими картами, да, потому что для некоторых людей это тоже важно, имеет значение. Здесь я не могу сказать, что там есть какие-то, что ли, уникальные интересные программы, но хотя, может быть, это для меня, да, вам виднее. Может быть, вы скажете, да ты чё, там, у этой карточки там круче программы. Ну, окей, да, мы об этом сейчас не говорим, мы говорим про сами карты, да, их характеристики. Вспоминая то, что Focusrite Scarlett показал все-таки в большинстве случаев худшие, да, результаты по сравнению с EVO, его цена выглядит уже, ну, не так привлекательно. То есть, сравнивая вот эти карточки, я бы сделал выбор в пользу EVO именно за счет того, что при меньшей стоимости она имеет больше микрофонных входов, более компактная, имеет два отдельных выхода на наушники и при всем при этом имеет, то есть по техническим характеристикам она превосходит Focusrite Scarlett. Если же говорить про Motu, да, то разница между EVO и Motu составляет почти 100 евро. Но если быть точнее, то 90 евро. И стоит ли переплачивать за Motu эти деньги? Вот лично, по моему мнению, в каких-то ситуациях стоит. Ну, например, здесь очень удобный графический дисплей, который показывает уровни входящих и исходящих сигналов. Единственное, что, конечно, он без градации, это плохо, но тем не менее это более информативно, чем предыдущие аудиоинтерфейсы. Кроме этого, карта по техническим характеристикам, она лучше, да, чем обе предыдущие модели. Хотя микрофонные предусилители, вот здесь ACP для них, да, используется такой же. Вот, поэтому где-то она с EVO в чем-то уравновешивается, но в целом, да, Motu в общем будет получше, конечно, карта, чем EVO. Стоит ли вот переплата 90 евро? Ну, не знаю, скажем так, это вам решать. Кто-то скажет, что да, я готов побольше заплатить, да, а другой человек скажет, что зачем мне переплачивать 90 евро, когда у меня примерно такие же показатели по уровню шума, по микрофонным входам. У меня есть, например, 4 входа для микрофона, да, а не 2. У меня есть 2 отдельных выхода на наушники. И, соответственно, если мы говорим про сравнение EVO с этими двумя картами, то мы можем сказать, что EVO в каких-то моментах будет интереснее, чем обе эти карты. Да, то есть, например, в частности, микрофонах входов, да, там больше, и на каждой из них можно подать отдельно фантомное питание, отдельно включить-выключить, 2 отдельных выхода на наушники, что, соответственно, она стоит при этом дешевле, да, чем обе. И возвращаясь к техническим характеристикам, я должен сказать, что у EVO 8 есть еще пару недостатков. В частности, частота максимальная составляет 96 кГц, когда у двух других карт она составляет 192 кГц. И также у EVO нет MIDI-in, MIDI-out. Если для вас это не очень принципиально, а напомню, что не все пользуются MIDI, да, и также не всем нужна такая частота. Более того, могу сказать, что единицы, наверное, ее используют. И я думаю, более того, она ограничена больше программным способом, да, потому что все использованные компоненты, они могут такую частоту спокойно выдавать. Если эти нюансы вам не очень принципиальны, то это единственные минусы, которые я могу вот назвать при сравнении с этими двумя другими картами. Ну, еще, да, вспомним, что тут один вход для гитары можно только использовать, хотя я не знаю, нужно ли вам будет одновременно 2 гитары туда подключать. И по отношению к Motu, у Motu есть сзади выходы как балансные, симметричные, иначе говоря, так и небалансные. Итак, по моему мнению, EVO 8 гораздо интереснее, чем Focusrite Scarlett.
и для Audient это хорошая возможность потеснить эту фирму на рынке. Кроме этого, конечно, если мы сравниваем с Motu, я могу сказать, что EVO8 не очень сильно ей проигрывает, хотя разница в цене достаточно приличная. А сейчас мы сделаем сравнение двух аудиоинтерфейсов. Один из них будет EVO8, а второй очень старый аудиоинтерфейс от компании M-Audio Fast Track MK2. В свое время Fast Track MK2 был интерфейс начального уровня, который показал при этом очень хорошие результаты на тестах и хорошие показатели. Конечно, на данный момент этот аудиоинтерфейс очень сильно устарел, и сейчас просто для него даже невозможно найти каких-либо нормальных драйверов. Данная аудиодорожка записана с использованием микрофона от компании Audio-Technica серии Midnight Blues MB3K через аудиоинтерфейс M-Audio Fast Track MK2. Эта аудиодорожка записана с использованием микрофона от компании Audio-Technica серии Midnight Blues MB3K через аудиоинтерфейс EVO8. Данная аудиодорожка записана с использованием конденсаторного микрофона AT2035 с использованием звуковой карты M-Audio Fast Track MK2. Эта аудиодорожка записана с использованием конденсаторного микрофона AT2035 через аудиоинтерфейс EVO8. Для записи обоих микрофонов была использована функция Smart Gain. При записи через аудиоинтерфейс Fast Track MK2 настройка выполнялась вручную. Как показал опыт, Smart Gain достаточно неплохо подстраивает уровень входного сигнала, однако делает это, что ли, с осторожностью и несколько занижает значение. Собственно, возвращаясь к вопросу, да, к чему нам эти циферки, эти циферки нам просто говорят о том, что несмотря на то, что EVO является бюджетным аудиоинтерфейсом, в нее поместили достаточно хорошие и качественные компоненты, которые по уровню, в принципе, выше, да, чем стоят у Focusrite, а некоторые из них даже по уровню достигают уровня Motu, да, который, ну, стоит явно дороже. При этом карточка остается маленькая и компактная. Плюс еще по микрофонным входам она тоже выигрывает, да, у этих конкурентов. У нее есть, конечно, минусы свои, да, но в целом я вижу больше плюсов, чем минусов. В заключение могу сказать, что EVO8 очень интересный аудиоинтерфейс от, по моему мнению, уже завоевавшего репутацию производителя. Поэтому, если вы ищете доступный аудиоинтерфейс, вам не нужно, например, 2 входа для гитары, бюджетный, вот 4 входа, чтобы было, да, 2 отдельных выхода на наушники, это тоже очень удобно для некоторых, кому-то покажется. Я рекомендую обратить внимание на эту карту. Ну а с вами был Алекс. Будут какие-то вопросы, пишите в комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!